З нами в цій студії Ірина Бережна, народний депутат України, фракція партії регіонів, добрий вечір, пані Ірина. добрий вечір. Давайте згадаємо ту подію біля Верховної Ради, коли пікетувальники вимагали перевиборів і зниження прохідного бар'єру до 3%. Як у вашій фракції ставляться до таких пропозицій з вулиці? Ну, во-первых, мы все понимаем, что на сегодняшний день де факто и де юре нет юридических оснований для проведения досрочных парламентских выборов. И надо абсолютно откровенно об этом говорить. И э, эти требования, да, инициаторы, которые сегодня выступают за проведение досрочных парламентских выборов, утверждают, что это воля народа. Поэтому нужно четко понимать, что проведение досрочных парламентских выборов это исключительно политическое решение потому что даже если сегодня искусственно будут создаваться причины для проведения например вы знаете да рассматривается варианты о выходе одной или двух фракций из состава коалиции что формально да. может стать причиной для проведения подобных выборов с точки зрения юридической чистоты будут вопросы поэтому говорим откровенно о том что это политическое решение. И инициаторы подобных решений политических о проведении досрочных парламентских выборов мотивируют это волей народа о полной перезагрузке власти. И сегодня это, собственно, и было продемонстрировано перед Верховной Радой. Но я вам хочу сказать, что общаясь с людьми, я сегодня чувствую и вижу и слышу, что главное требование людей на сегодняшний день ⁇ это остановить войну и лишь после этого заниматься дележом власти. Более того, вы уже затронули вопрос, касающийся закона. Мы все помним, что наши коллеги из Бюта и других политических партий неоднократно, публично обещали провести выборы по э, системе открытых списков. На сегодняшний день в Верховной Раде не зарегистрирован ни один законопроект по данной процедуре. На сегодняшний день речь идет исключительно о возможном проведении досрочных парламентских выборов с, по закрытым спискам, то есть они хотят отменить мажоритарку. И таким образом в парламенте не будет народных депутатов, которым непосредственно люди доверили мандат на представительство их интересов в парламенте, а будут исключительно лояльные к власти группы, состоящие из тех людей, на которых укажут партийные боссы. Мы все прекрасно помним, чем закончились выборы по подобной системе. В 2006 году, и вы, как журналисты, прекрасно это помните, много об этом говорили, по факту все решения в парламенте принимали пять лидеров фракций, а народные депутаты были фактически статистами. Более того, к счастью, на тот момент Венецианская комиссия запретила им применять императивный мандат, так, ну, потому что лидеры так. фракции, в принципе, для себя выстроили систему, что они должны быть баринами парламентскими и иметь в себе крепостных депутатов. Именно поэтому я могу абсолютно смело утверждать, что проводить выборы по схеме, которую сегодня готовит власть, означает... Повне унічтеження парламентаризму в Україні як незалежної ветви власті, ета категорічески недопустимо на сьогоднішній день ініціатор по этой схемі так ініціатори э, дострокових виборів і пікетувальники, і також низка політиків вони кажуть, що посилаючись на юридичну основу неможливості розпуску парламенту, депутати чинного скликання. Просто вчепилися в, в цей парламент, в цю владу, і дуже бояться, що після виборів вони як фанера пролетять над Верховною Радою і не потраплять туди. Тому дуже бояться того, щоб піти на перевибори. Ну, во пірог я вам хочу сказати, я абсолютно обіждіна в тому, що люди, наші збирателі, дадуть довжну оценку на виборах. власти, которая фактически развязала войну. И могу вам абсолютно с полной уверенностью сказать, что если к дате проведения выборов, неважно, это будут досрочные или это будут очередные выборы парламентские, война не будет остановлена то ни о каком пропрезидентском большинстве в парламенте нельзя даже и мечтать о сегодняшней власти. Что касается непосредственно нашей партии, абсолютно ответственно вам могу сказать, что мы не боимся быть в оппозиции. Более того, именно оппозиция, нахождение в оппозиции для нас является очень важным периодом, в первую очередь, очищения и закалки. И именно после оппозиции мы всегда приходим к власти, успешными и подготовленными. И скажу вам откровенно, глядя на те колоссальные недопустимые ошибки, на ту политику, которую проводит сегодняшняя власть, я абсолютно убеждена в том, что мы в оппозиции надолго не задержимся. Выходящие с з... спостережень за тем, как посыпалась ваша фракция кадрово. І те скільки відсотків набрав кандидат від партії на президентських виборах, що дає вам таку впевненість, що партія регіонів і кандидати від неї у депутати зможуть все ж таки відвоювати собі назад своє електоральне поле, на яке вже дуже багато охочих нових політичних проєктів. Давайте посмотрим і адкровенно. Признаем факт, на выборах президентских, которые состоялись 25 мая, де-факто не смогли принять участие две крупнейшие восточные области Украины. Это из 37 миллионов избирателей, 8 миллионов избирателей фактически не могли отдать и изъявить свой выбор, да? показать, за кого они будут голосовать. Именно это в том числе легло в основу того результата, который имел наш кандидат на президентских выборах. Поэтому в контексте досрочных парламентских выборов могу вам абсолютно ответственно сказать, что если будет принято решение о проведении досрочных парламентских выборов, и при этом две крупнейшие области попытаются снова де факто лишить права участия в этих выборах, то это по сути будет самая масштабная фальсификация в истории нашей страны. Более того, эти условия будут заложены уже на старте избирательной кампании. Потому что всем очевидно, что 8 миллионов избирателей не смогут принять участие в выборах. И, конечно, мы никогда не допустим подобную ситуацию. На сегодняшний день в первую очередь нужно прекратить АТО, обеспечить мир и порядок. Более того, я хочу напомнить нашим коллегам, что они неоднократно заявляли на Майдане о том, что необходимо провести конституционную реформу. И я считаю, что было бы целесообразнее выполнять те обещания, которые они давали своим избирателям, обеспечить мир, спокойствие и стабильность, прекратить войну и после этого идти на выборы. Те, що президент задекларував намір подати у Верховну Раду свій проект конституції, наскільки це регламентовано, і також яка буде доля цього документу в стінах парламенту, я хочу напомніть, що подіствуючи на сьогоднішній день конституції, <кх> Конституції, яка дійствовала недавно, є абсолютно чітка процедура. принятия новой конституции, либо же изменений к действующей конституции, которая предполагает проведение двух сессий парламента. Поэтому, если президент действительно начнет выполнять те обещания, которые лично он давал людям, что, безусловно, приветствуется и внесет свой проект конституции в парламент, в, на этой сессии, если это будет сделано сейчас до каникул или возможно их отменят, вы знаете сегодня также этот вопрос рассматривался. и это наверное было бы правильно в ситуации, которая сложилась в стране. Так вот на одной сессии этот проект должен набрать 226 голосов. после этого он направляется для выставки в Конституционный суд и на следующей сессии. Должно быть голосование, при котором этот проект обязан набрать 300 голосов. Соответственно, если проект Конституции будет внесен уже на этой сессии и будет рассмотрен и поддержан, то, безусловно, в том числе это является юридическим основанием для того, чтобы никакие выборы на период... Прийняття конституції не проводились, тому що це строго запрещено законом. Кілька годин тому в нашій студії був депутат Олег Ляшко і на те саме запитання про доречність і доцільність проведення дострокових парламентських виборів, він сказав, що зараз 70% населення України підтримує цю ініціативу. І якщо вже депутати народні, то мають дослухатися до народу і зробити так, як того вимагає народ. Знаете, я в первую очередь юрист, и поэтому я всегда э, смотрю на действующий закон. Еще раз повторяю, на сегодняшний день нет юридических оснований для проведения досрочных парламентских выборов. Повторяю также, что при проведение то, если де-факто две крупнейшие восточные области будут лишены возможности права принять в них участие, о каких досрочных парламентских выборах мы можем говорить. Ну и также, вы знаете, когда кто-либо из моих коллег или политиков приводят некие данные соцопросов, хотелось бы понимать, на кого, кто их проводил и где их можно увидеть. Лично я не знакома с такой социологией, которая говорит о том, что 70% хочет досрочных парламентских выборов. Более того, если вы проведете соцопросы на востоке Украины, то, поверьте, сегодня людей волнует вопрос, как им спастись, от военных действий, куда им бежать, кто будет заниматься их эвакуацией. Вы знаете, что лишь по данным ООН на сегодняшний день в Украине 34 тысячи внутренних беженцев. И я хочу сказать, что в этой ситуации, к сожалению, наше правительство по-прежнему отказывается называть войну войной и организовывать гуманитарный коридор для этих людей. На сегодняшний день... Все, что делает правительство для беженцев, абсолютно неэффективно. Люди не понимают, куда им звонить, к кому обращаться. Коммунальный транспорт абсолютно не участвует в процессе помощи людям о том, как им выбраться из зоны боевых действий. Сегодня функцию государства фактически выполняют частные фонды. Например, я вам хочу сказать, фонд Рената Ахметова уже эвакуировал 2274 человека, из которых полторы тысячи это дети. И это абсолютно ненормальная ситуация. Более того, я требую от правительства, чтобы оно отчиталось и объяснило людям, которые сегодня вынуждены бросать свои дома, бросать квартиру, работу, Фактически все они вынуждены бросать и уезжать в никуда. Пусть они им объяснят, кто будет заниматься восстановлением всего, что они бросят, как им дальше жить, и кто будет им помогать становиться на ноги. Я вам хочу сказать, что я сейчас занимаюсь разработкой законопроекта, которым будет предусмотрена компенсация средств за все потерянное имущество и за то, что люди фактически сегодня вынуждены кардинально изменить свою жизнь, уехать в никуда. При этом правительство на официальном уровне не обеспечило гуманитарный коридор. И абсолютно непонятно на самом деле, где их расселять. Чем их кормить, как их лечить, кто будет выплачивать все пособия, льготы, которые предусмотрены. Скажу вам больше, наша так называемая проевропейское и гуманное правительство просто бросило на произвол всех лежачих, больных, беременных и инвалидов. Потому что этой категории людей сегодня вообще никто не занимается совершенно. И это, естественно, недопустимо. Поэтому именно это сегодня, поверьте, значительно больше волнует людей, а не дележка власти, которая занимается здесь отдельно взятые политики, которые красиво выступают на ток-шоу. Давайте до других путей згадаем, что сегодня мы это транслювали наживо. До Харкова повернулся Геннадий Кернес. Харків теж не чуже вам місто. Звісно. То скажіть, на вашу думку, а що взагалі зміниться з його поверненням? Це по-перше. І по-друге, ймовірність, призначення його главою харківської держадміністрації. Такий варіант можливий, і, ну, будь ласка, в цьому контексті. Во-первых, я хочу сказать, что я очень рада, что Геннадий Адольфович Керн вернулся в Харьков. Вы видели, как его сегодня встречали харьковчане. И хочу вам сказать, что... Как только 28 апреля он был вынужден срочно улететь на лечение, в городе Харькове появились огромное количество бигбордов, где харьковчане написали очень трогательно, что мы вас ждем, возвращайтесь. И вот наконец-то Геннадий Адольфович вернулся. Я вам хочу сказать, что как депутат, который избирался именно в городе Харькове, я, конечно же, очень много работаю с Геннадием Адольфовичем. И должна вам сказать, что менеджеров такого уровня, высочайшего, как Геннадий Кернес, в Украине единицы. Он на самом деле один из лучших. И я знаю, что сегодня депутаты, не сегодня, а вот на днях депутаты Харьковского областного совета действительно написали письмо на имя президента с просьбой назначить его губернатором Харьковской области. Я лично обеими руками за такое решение полностью готова его поддержать. И скажу вам больше, что на сегодняшний день нужно спасать родину а не назначать революционеров, как бы кому-то не хотелось. Геннадий Адольфович Кернес – один из лучших менеджеров. И он действительно наведет порядок в Харькове, как он это делал многие годы. Он работает, его девиз по жизни – работать для Харькова, работать для людей. И вы знаете, насколько эффективен он при выполнении этой задачи. Поэтому если президент примет такое мудрое решение и будет назначать действительно опытных, кризисних менеджерів, а сьогодні іменно така ситуація, а не людей, з котрими стояли на Майдані з точки зрення революціонної целісообразності, то це можна тільки привітство. Я повністю поддержу такое рішення. зважаючи на те, що ви зараз в опозиції перебуваєте, але стосовно менеджменту, якщо вже торкнулося цього питання, у чинному кабінеті міністрів на чолі з Арсенієм Яценюком. Який блок видається вам найфаховішим? Хто справді там, на своєму місці, і хто дійсно е е зранку до ночі працює саме на те, щоб е Україна ну, принаймні перебувала в, в якомусь нормальному стані? Павел, как вы абсолютно верно заметили в своем вопросе, поскольку мы сегодня находимся в оппозиции, то я от обратного вам отвечу. Я вам отвечу, какой блок, на мой взгляд, самый непрофессиональный, с которым я, с действиями, с политикой, которым я лично абсолютно не согласна. И речь идет, безусловно, о той социальной политики, которую сегодня проводит правительство. Я вам могу сказать, что сегодня правительство начало фактически адресный геноцид. Мало того, что обвалилась гривна, подняли цены на коммунальные тарифы, отдельно подняли цены на газ, на электроэнергию, с 1 июля подняли цены на воду. И это еще не предел, потому что с 1 сентября ожидается очередное подорожание тарифов на коммунальные услуги. Так вот, все эти меры привели уже к тотальному быстрому обнищанию всего населения Украины. А сегодня наше правительство начало еще и адресный геноцид. И начали они, вы не поверите, самых незащищенных, с учителей, если вы знаете, то им отменили все надбавки, абсолютно все. И я очень приветствую всех учителей. Я знаю, что огромное количество учителей сегодня начали подавать в суд на правительство за эту норму, за это постановление, на это постановление которое они приняли. Я полностью их в этом приветствую. Более того, хочу сказать, что вы всегда можете обращаться ко мне. Я буду оказывать любую бесплатную юридическую помощь в сопровождении данных исков. Следующие на очереди это пенсионеры. Вы знаете, история учит нас тому, что, как правило, после февральских революций наступают октябрьские. И с такой политикой правительства социальной я не исключаю, что осенью начнутся просто голодные бунты. Правительство обещало на Майдане, что они раскулачат, так сказать, олигархов. На сегодняшний день, вы знаете, олигархи процветают, их назначают губернаторами, они пиарятся на войне, про стены рассказывают и про все остальное, а при этом у простых людей забирают 20 гривен. Вы мне скажите, это гуманная социальная политика в стране? Вы знаете, что опять-таки, если мы к истории обратимся, то после взятия Бастилии начинается террор и самые нелицеприятные вещи в истории. Так вот я не знаю, если наше правительство немедленно не одумается, Що їх може спасти від соціальних голодних бунтів, которые вполне вероятно почнуться осінню? От я б сьогодні на їх місці думала саме об этом, пані Рино. Але ж давайте не забувати, що приблизно така ж риторика була у ваших опонентів, коли ви були при владі. Конечно, а давайте, вспомним, а давайте вспомним, что говорили наши оппоненты, когда они были в оппозиции. Громче всех они кричали об отмене пенсионной реформы. У меня вопрос, почему до сих пор, имея большинство в парламенте, нет, они это не проголосовали, более того, и не планируют. Почему они, рассказывая о том, что обеспечат людям прекрасное европейское будущее, на сегодняшний день отменили все социальные льготы, дотации? И повысили цены одномоментно. Вы поймите, конечно же, нужно проводить реформы. Но опять-таки, скажите мне, Павел, откровенно, вы сегодня можете мне назвать хоть одну реальную реформу, которую проводит наше правительство, и результаты которой уже хотя бы можно оценивать. Вот лично я не знаю ни одной такой реформы. Я вам хочу напомнить, что, например, в той же Грузии через полгода после революции каждый абсолютно человек, уже мог на себе лично прочувствовать, что проводится антикоррупционная реформа в органах МВД. И это действительно было видно сегодня у нас только разговоры они получили первый транш сейчас уже получили второй кто-то знает куда и планируется потратить эти деньги на каком основании проходит рефинансирование банков куда исчезли все средства которые люди собирают на армию при этом мы знаем что бронежилетов не хватает кто-то мониторит эти расходы нет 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 мы каждый раз слышим какие-то отговорки то списываются на вы на войну, то еще на что-то. И никаких результатов на сегодняшний день нет. А постоянно рассказывать про попередников, вы знаете, это дурной тон. Они уже при власти больше ста дней. Они получили уже транши, и они уже должны отчитываться о своей деятельности, а не списывать все на кого-то еще. То какой план действий, зокрема, у вашей фракции на, ну, как в школе было Задання на літо, так? Завдання на літо там, виконати. Що, що потрібно зараз зробити, на вашу думку? Наша фракція, яка в опозиції? З, зокрема, так. Ну, звичайно ж, ну ж згадати про те, що опозиція це як та щука, щоб якийсь карась там не дрімав, і так далі. І тому подібне. Які законопроекти збираєтеся ви відстоювати, і на чому акцентувати увагу влади, зокрема. Ну, я лично занимаюсь, как я вам уже сказала, вопросами социального обеспечения. Сейчас я разрабатываю законопроект о компенсации потерянных средств за имущество, которое люди вынужденно теряют. И у нас абсолютно в том же режиме, в котором работала при власти, работает рабочая группа по наработке законопроектов. Но в первую очередь мы сегодня на самом деле занимаемся помощью адресной и глобальная, системно людям, которые находятся в зоне проведения АТО. Я считаю, что сегодня и для власти, и для оппозиции, потому что в этом вопросе мы все равны. Здесь не надо искать крайних, нужно объединять усилия и добиваться прекращения войны. Я не являюсь военным экспертом, я не специалист военного дела, но я понимаю и знаю, потому что у меня вся семья живет в Луганске, очень много родственников живет в Донецкой области, и я Понимаю абсолютно четко сегодня, что необходимо прекращать огонь, необходимо вести переговоры. Знаете, хоть с Богом, хоть с дьяволом, с любым, кто сегодня готов садиться за стол переговоров и обеспечить прекращение огня, нужно садиться и об этом договариваться. Потому что, на мой взгляд, ни одни убеждения, не могут быть ценнее человеческой жизни. Сегодня счет жертв идет уже не на единицы, не на десятки, а, к сожалению, на сотни и тысячи. И мы должны четко понимать, что если, не дай бог, эта сумма, количество жертв будет увеличиваться, переговоры будут просто невозможны. И ни в коем случае нельзя допустить эту ситуацию. Вот именно на этом, я считаю, сегодня все свое внимание должен концентрировать власть. А мы как оппозиция, мы как депутаты, которые избирались на округах Юго-Востока, Люди готовы нас слышать, они обращаются за помощью именно к нам. Я лично готова всячески помогать и способствовать для того, чтобы такой диалог был возможен. Дякую вам. Справді, як у класика, жодна ідея не варта сльози дитини. Дякуємо вам. Ирина Дякую. Бережна, народный депутат, фракция партии регионов была с нами сегодня в подсумковом проекте День.